Ребята, всем привет! Сегодня занимаемся Ривой. Ее пригнали, короче, от сварщика. Итак, ребята, сегодня первый день, как машину забрали, короче, от сварщика, и мы начали ей заниматься дальше. Начали заниматься, то есть протравили все пороги кислотой 2 раза. Теперь мы дезактивировали эту всю кислоту, то есть как бы цинкарь. Соды пищевой, то есть обычной пищевой содой навели с водой, сделали дезактив. И теперь нужно все это заново пройти и зачистить. И тем делом, то есть как бы я зачистил себе те места, которые мне сейчас важны, которые должны быстро высохнуть, и куда мне нужно кидать шпаклевку. Ну и там металл, то есть как бы нужно защитить от коррозии. Это порог с левой стороны, где я тянул. Вот, и получается вот в двери дырочка вот такая, потому что я это все дело буду валить стекловолокном, и боюсь то, что вылезет коррозия, и, короче, предохранился. Работаю, короче, баллончиками, вот, потому что пистоль заряжать ради такого дела вообще неудобно. Вот такой вот кислотный грунт, вот, и чтобы у нас ничего не подняло, взял обычный вот такой кудовский грунт, акриловый. Это пройду за кислотник. Кислотник сейчас первый слой станет, но он всего лишь будет один. И пройду обычный грунтов. Потом кину риску и накидаю стекловолокно. Малой тем временем зачищает пороги. То есть, как вы видите, вот я дезактивировал, он такой вот стал бледный. Вот. И вот когда зачищает, железо приобретает свой новый вид. Вот сами видите, то есть оно оживает. Химия у нас не просто так поработала, то есть видите сравнение здесь и здесь. То есть он выдавил все окончательно ржавчину. А вот Женек заскочил, походу, шаурмой. Сразу идет реклама. Реклама, хорошая шаурма. Здорово, Шаурма вообще охуительно. Беру на Тульском шоссе, возле Зеленки. Мага красавчик, привет отдельный. Так, ладно, мы, короче, поговорим. Нужно сделать какой-то актив. И, короче, это Женьком приехали. Продолжим чуть попозже. Как раз у нас станет кислотный грунт. Я кину с баллона обычный грунт. А потом все это сделаем стекловолокном. И я вам покажу, как нужно работать правильно. То есть вот я зачистил место. Оно такое у нас было страшное. Я за него побоялся, что оно у меня потом заржавеет. Я взял баллончик. Вот такой вот грунт кислотный в аэрозоле. Вот такой грунт. Им пшикнул. Потом я беру вот такой грунт, пшикаю и начинаю шпаклевать. Так что вот такие вот дела. Но нужно, чтобы, короче, каждый слой грунта просох. Вот. Ну, грунт сохнет быстро, так как я слои кидаю очень маленькие. Вот. Из-за того, что мне жалко. Это чисто такая технология против коррозии. Вот. Малое в деле. Все заняты. Ебошим пятерку. Риву, блядь. Психопатом синдиката. Итак, ребята, говорил вам, покажу то, что как нужно правильно все кислотным грунтом нам сделать. И потом сверху долбануть обычным грунтом, однокомпонентным, получается, с баллончика. Но это ничего у нас страшного, то есть как бы с баллончика, не с баллончика. Вы сами представляете, для того, чтобы мне сейчас взять кислотник, он у меня есть. То есть как бы смотрите, то есть как бы такая вещь. Вот он стоит, кислотный грунт. То есть как бы холикс, вот кислотный грунт есть, все есть. То есть как бы, ну вы сами представляете то, что вот мне вот это вот место пшикнуть, мне нужно просто потом пистолет помыть, вот, и так далее. Потом зарядить обычный грунт и опять пистолет помыть. Проще взять баллон. Кстати, вот этот баллон, он очень хороший, то есть как бы прям очень хороший, очень нравится. Вот, и взять баллон обычного грунта и просто загрунтовать, и все будет то же самое. Ничего страшного здесь у нас нету, то есть как бы, что это баллон. То есть как бы это все делается под шпаклевку, всего лишь только под шпаклевку. Так что погнали, берем баллон, потрясли его, я уже до этого трёс.
Ну и все, короче. Пшикнули и пошли снизу вверх. Так. Все это делается для того, чтобы положить шпаклевку. Чтобы шпаклевку нигде не подняло. Вот. Также здесь вот у нас есть дырочка. Вот, все. Перегрунтовали кислотный грунт. Сейчас дадим 5 минут и кинем второй слой. Потом кинем риску 80 наждачкой. Ну, кинем 120, либо убитый 120, ой, 180. И все. И кидаем стекловолокно, трем, потом делаем все, форму и трем. Так что вот так вот. Сегодня вот стол доделали. Такой вот хороший, чтобы дверь можно было перевернуть вот этой стороной. Если она, например, хорошая, чтобы не поцарапать. Подложечку сделал. Будет время, у меня есть, то есть начало, как я начал эти столы делать. И как бы есть прогресс, я их сделал почти. Вот, даже покрасил его. Так что делаем вещи. Ну вот грунт уже у нас мотовеет. И вроде бы как все у нас хорошо. Сейчас все дело шпаклянем. И будет гуд. Будет гуд. Естественно, всю машину я грунтовать буду с пестоля. Пестоль нам нужен. Можно просто взять обычно за штукарь пестоль. От 1,7, то есть как бы дюза должна стоять 1,7 минимум, чтобы грунт ложился густо, хорошо, чтобы через этот пестоль можно было положить жидкую шпаклевку. Так что за 1000 можно взять обычный пестоль. Да, конечно, для базы и для лака нужен нормальный пестоль, а для грунта, то есть как бы это такой материал, который наносится, а потом сносится и руками с водичкой он делается 800-й наждачкой гладеньким, хорошим, без пор. То есть как бы на грунте мы убираем все нюансы. Но это будет дальше. Дальше я вам все расскажу. Так что малый он несет уже наждачку вам показать какая. В принципе бывает такая, бывает 3М. Ну в принципе вот этой хватает как бы нормально. Кинем второй слой. Can't even just concentrate. Came here to get this money straight. Shorty wanna fornicate. That's why she trying to congregate. Ну и вот и все. Представляете, ради вот этого дела мне бы пришлось... Ну что ты снимаешь облака? Представляете, ради этого дела мне пришлось бы намешивать грунт один, потом второй. После первого помыть пистолет, после второго помыть пистолет. Вот удобная тема, баллончик. Забаллонил и все. И ждем, пока грунт у нас высохнет. Но я не знаю, как бы может быть даже не сегодня это все будет здесь ложить. Вот, но если он подсохнет, в принципе риску кину и буду валить стекловолокно, чтобы завтра первый слой у меня был уже готов и я его уже сносил. Так что погнали. Прошел примерно час и я вот взял, короче, 120-ю усталую наждачку. Down the chat, she wanna lick me through the rap. Trying to see what's good with that, cause honestly that ass is fat. It's round and fat, I'm down with that. Down to snack, down to smash. Find a place to catch me, we got lucky. Крыло, транспортировочный грунт. И сейчас начну с крыла и плавно буду переходить в порог. Порог, естественно, возьму 80-ю наждачку и буду херачить. Because you know I smell that Doja here. Pass that shit right over here. She just hold it overtime. Bend it like a folding chair. Put that thing in the overdrive. I ain't no player, I just smash it out. I get whole lot of cash it out. My niggas gotta smash the block. We stack the guap. Hey, you know the extra rock on top of that. Теперь я беру 255-ю, снимаю. Грунт транспортировочный я сбил, дал ему риску. Потом пройду торцы рукой, файном обычным. Сейчас ставлю 80. She said, damn motherfucker, you a flashy nigga. Ignore me, I'm never going back, nigga. Tell your home
homegirl, come with us. Fireworks, we get lit up. Three's company, Momo, I feel like Jack Tripper. YKK on my zipper, she licky like a lizard, getting slizzard, going timber. I hardly even remember. I'm with Reavers, don't believe us. We overseas, we feeling medieval, making a scene, creating a sequel, telling you we are not regular people, no. Doing it for the people, though. Doing this here for each of us. Everyone live your dream and such, and right now turn your speakers up. Listen to all the flows I spit. What about all the clothes you wear? What if you roll a split because you know I smell that Doja here? Pass that shit right over here. You just... Итак, ребята, я вам объясню, для чего я сейчас это все делал. Наглядно даже покажу. То есть кораллом, когда вот цепляешь, вышкребаешь, получается вот здесь такой порог. Это дело не загрунтуешь, его на грунте, на краске будет видно. То есть вот эти вот, это была ржавчина конкретная. И получается ее кораллом вырвали, потому что как им проще ее выцарапать, вырвать, я не знаю, как там будет проще кому. А я взял машинку 80 наждачкой, все это дело сравнял, где я не подлез машинкой. То есть как бы здесь у нас все уже идеальный ровный порог. Ну не считая вот этого момента, то есть как бы это буду работать с шпаклевкой, закинется, подотрется, все нормально будет. То есть он у нас гладкий, у нас нету прям острых таких углов тут. Все у нас тут четко, хорошо, все доработается рукой. Вот, на порог у нас ляжет антигравий. Почему антигравий спросите? Ну потому что антигравий, везде антигравий бросают. На заводе, в любой малярке порог обрабатывается антигравием. Если его просто покрасишь, то у тебя, возможно, будут сколы. Вот, а сколы, как говорится, это у нас не очень хорошо. И антигравий хорошо защищает от сколов. Да, он защищает от ржавчины. Но вы конкретно же видите то, что я порог конкретно подготовил. Да его можно даже краской покрасить. Но просто это ни к чему. Это все такие беспонтовые понты. Привет, братва. Пришел второй день после сварщика. Смотрите, что я буду сейчас делать. Буду сейчас кидать риску на грунт и валить это все дело стекловолокном. Берем обычную уставшую наждачку. Пофигу, какая риска. И начинаем изучать это дело. Я думаю, будет достаточно. Так все это выглядит. Вот. Теперь мы возьмем стекловолокно, шпаклевку, намешаем и кинем первый слой стекловолокна. Насыпали от вердоса и пошли замешивать. Опять же, я повторюсь, перемешивать ее, это кому как угодно. То есть, хочет уголком, мне вот уголком, например, удобней. Хочет там кто-то там на стекле, на зеркале ее перемешивают некоторые люди. Это дело каждого свое. Уголком ее раз, и она у меня замешивается равномерно. Раз ее собрали, опять положили и пошли еще замешивать. Первый слой на большую вмятину, либо где очень много ржавчины, по-любому нужно кидать стекловолокно, потому что стекловолокно первым слоем стоит очень хорошо. И в первую же очередь стекловолокном проще дать форму, потому что оно стекловолокно. И все это перемешиваем. Сдули пыль и все, и пошли делать форму. Сначала снизу вверх тянем, так как у нас низ мятый. Мы его не достали. Делаем форму вот таким вот макаром.
первый слой. И за ним же сейчас кинем второй. Так, пошел второй слой, прям правый. Right again, it's all the same. Tell me who's gonna save me from myself when this life is all I know. Tell me. Так, второй слой я кинул. Теперь, короче, заряжу 80-ку, как это все дело высыплю.